Добрый вечер. Рассмотрим вопрос, зачем Юлия Владимировна Тимошенко полетела в Америку. На мой взгляд, это ее хитрый шаг. Она повезла договор между Россией и Украиной и будет доказывать в Америке, какой Петр Алексеевич предатель. По пунктам разложит, что теряет Украина после разрыва этого договора. Она им будет объяснять, как Петр Алексеевич смотрит на Америку, что думает о президенте. Будет говорить. Петр Алексеевич думает, что вы с ним поступите как с Каддафи, как с Хусейном, как с Югославией. Она будет его гнобить и не оставлять ему ни одного шанса. Она покажет. Посмотрите, что станет с границами Украины, куда потом русские могут завести свои войска. Оспаривать Крым и Донецк будет очень тяжело. Она будет договариваться с американцами о том, что главная и старшая на Украине должна быть она. Петр Алексеевич предатель. Он договорился с русскими, чтобы они оставили ему шанс на выживание. У Юлии Владимировны это последний шанс остаться легитимным в лидерах Украины. Если американцы дадут добро, Петру Алексеевичу придется бежать. А бежать куда? Только в сторону России. И это она будет доказывать так, как она умеет делать. Так что, ребята украинцы, ждите Юлию Владимировну в президенты. Это я рассмотрел как один из вариантов. Хотя, чем черт не шутит. Поживем и увидим. Всего хорошего, Украина.